Роскомнадзор, это нормально блокировать все подряд? Вы заблокировали WhatsApp, Roblox, Telegram, YouTube, Snapchat, Discord, Twitch, Minecraft. Ради чего? И, например, чтобы посмотреть YouTube. Нужно скачивать VPN, который каждый день нужно включать, чтобы посмотреть видео. Во что нам играть без VPN? В танчики, что ли? И смотреть Рутуб, где ты хрен найдешь видео. А даже если найдешь то тонна рекламы. И зачем-то сделали приложение. Макс, где накрутка? Хороших отзывов. И где все скопировали? С WhatsApp, Вичта и Телеграма. Репостите это видео, чтобы Роскомнадзор хоть как-то отреагировал.